Ох, ё-моё, я готова. Вот это я понимаю, кирпич турецкий. Чё? Опа. Пошла жаришка. Идеальный огонь, чтобы жарить маршмеллоу. До потолка, до потолка! А если бы мы его здесь снаружи, то оно бы было бы... Блядь! Он будто нас ящик. Посмотрите все на крышу! У него, походу, большой. Посмотрите на крышу! Ой, ебать! А если оно что-то валится от... Ебать. Если бы сюда бы машина ехала, бы нам бы жопу было. Удовольствие. Она едет. Ну пойдем лох. Скажи такое. Ты, Макс, иди нахуй. Ребята, иди в хату. Вау, не кидайтесь. Вау. Имба.